Чтобы избавиться от этого отверстия в доске, закрепим ее с помощью самореза. Доска надежно зафиксирована, теперь можно отпиливать. Выкрутим саморез, и вот что у нас получилось. Through the port of the guards, trying for the hit and rule. Find some cover, make it tough for Canada to blank the end. Rolls all the way across and perfectly in behind the corner.